США и в Канаде началась жуткая паника. Люди все испуганы. Как видите, это мелкооптовый магазин Костка. И там просто какой-то ажиотаж, столпотворение. Мне когда позвонили знакомые, я не поверил, что такое может быть. Говорю, да нет, как это, что там, почему? И вот полюбуйтесь, какая очередь, чтобы зайти в магазин. Люди стоят часами, и в Америке очереди хуже, чем в СССР в десятки раз. Вы полюбуйтесь, какие очереди, чтобы купить продукты первой необходимости из-за этого коронавируса. Люди тратят целый день просто-напросто, чтобы затариться водой и различными продуктами питания. Я просто поражаюсь. Это происходит во всех фактически крупных городах США и Канады. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну посмотрите, какие люди, они просто испуганы. Посмотрите на эту очередь, она тянется просто-напросто километры, чтобы просто зайти в магазин и купить себе покушать. У меня просто нет слов, ребята. Я в магазин не могу попасть, я в этой очереди стоять не могу целый день. Мне нужно было просто зайти купить себе мясо, мужик даже в костюме стоит, вот, посмотрите, куда эта очередь идет. Мама родная, мама дорогая, вы полюбуйтесь, ребята. Вы такое видели вообще? Я не знаю, как можно в этой очереди стоять, Как можно в этой очереди стоять? Это в мавзолее Ленина посмотреть такая очередь была, и то меньше. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Посмотрите, что творится. Мама родная. Люди валят и валят, валят и валят, валят и валят, Ой-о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 й. Мама родная, посмотрите. Километровая очередь зайти в магазин за продуктами питания. Панику развеяли на ровном месте. Я вообще не понимаю. В одном городе это вспыхнуло, телевидение показало, и теперь в каждом городе вот такие вот очереди зайти в магазин. Но это нормальное явление, скажите мне, пожалуйста. Мама родная, это ужас просто какой-то. Ребята, не поддавайтесь панике, да ничего страшного не произошло. Откинулось пару сотен человек на земном шаре. Что это такое, ради бога, что это такое? Коллапс сделали какой-то с этим коронавирусом. Он это в маске стоит, чудо-юдо. Мне что ли маску тоже? Противогаз пойду одену резиновый, 2,5 километра очередь зайти в магазин, что это такое? Боже мой. Магазин просто омиллиардерился.